Для проведения панч биопсии нам необходим определенный набор инструментов. В первую очередь это наличие стерильного перевязочного материала, одноразовый панч, а также иглодержатель, пинцет и ножнички. Для обеспечения стерильности условий мы используем стерильное поле, а также стерильный перевязочный материал. Перед началом панч биопсии врач должен хорошо обработать руки с помощью антисептического раствора. Накрывается а, два небольших столика. Первый нестерильный для нестерильных инструментов, а, растворов. И второй столик стерильный. Вначале доктор одевает нестерильные перчатки. Обрабатываем а, место взятия биопсии трехкратно с помощью 70% этилового спирта. После этого обезболиваем место биопсии с использованием инфильтрационной анестезии раствором лидокаина или ультракаина и после этого доктор одевает стерильные перчатки и может переходить уже непосредственно к процедуре взятия биопсии. Перед началом проведения биопсии мы клеим операционное так называемое стерильное поле для того, чтобы при ушивании дефекта, который образуется после панч биопсии, стерильная одноразовая нить не касалась отдельных участков тела. Перед тем, как начинать забор материала, большими указательными пальцами левой руки мы растягиваем кожу по линиям натяжения и потом легкими круговыми движениями вкручиваем панч на 0,5-1 см глубину кожи. После этого берем пинцет и ножнички. Аккуратными движениями, чтобы не повредить материал, поднимаем вверх образовавшийся столбик ткани и ножницами с закругленными краями обрезаем его по подкожно-жировой клетчатке. В дальнейшем материал мы помещаем в специальный контейнер с 10% формальдегидом, который уже передается в лабораторию. После этого образовавшийся дефект мы ушиваем с использованием нити пролен, в данном случае это нить 4 нуля. Накладываем по необходимости один или два наружных узловых шва, которые пациент снимает через 10-14 дней после проведения манипуляции. После наложения швов и обработки поверхности 70% этиловым спиртом мы наклеиваем асептическую повязку, которая будет находиться на поверхности кожи в течение суток. Она обеспечивает давление, гемостаз, а также содержит антибактериальное покрытие, которое профилактирует развитие возможных нежелательных явлений. Через сутки мы снимаем данный пластырь обрабатываем поверхность биопсии и швы 70% этиловым спиртом и наклеиваем уже более легкую повязку, которую рекомендуем менять ежедневно пациенту самостоятельно. После окончания забора материала мы заполняем направление на патологическое исследование, в которое мы вносим все данные о пациенте в соответствии с данной медицинской формой, Фамилия, имя отчества, возраст пациента, анонсические данные, предполагаемый клинический диагноз. Также заполняем всю информацию на самом контейнере, в котором помещен образец, который мы получили в результате биопсии. Контейнер и направление передается в патогизологическую лабораторию.